Вы когда-нибудь задумывались, что делают животные, когда мы на них не смотрим? Спойлер, это потрясающе. Сурикаты в дикой природе по очереди присматривают за малышами, пока другие охотятся. Вот это командная работа. Дельфины же используют уникальные свистки, чтобы называть друг друга по имени. А знаете ли вы, что осьминоги могут менять цвет и текстуру, чтобы сливаться с окружающей средой? Они настоящие мастера маскировки. Эта тайная жизнь животных показывает нам, насколько сложна и удивительна природа. Какой факт о животных поразил вас сегодня больше всего? Напишите в комментариях, нам очень интересно.